Хочешь такую же сияющую, идеально очищенную кожу, как у меня? Ты просто посмотри на эти чистые поры. Показываю тебе свой любимый ритуал умывания. У меня рисовая пенка от Mixit. У нее безумно нежная воздушная текстура, она легко распределяется по коже и мягко пенится. Прям ощущение деликатного ухода с первого касания. Очищает кожу от загрязнений и макияжа, не сушит, не стягивает и за счет рисового экстракта помогает выровнять тон. Дает ей то самое естественное сияние. После умывания кожа чистая и гладкая, без ощущения скрипа. Это мой базовый этап, артикул оставила в описании.